Друзья, мне очень приятно, что наша больница оказывала вам по-настоящему своевременную помощь. Мы сделали все возможное, что могли сделать в наших сил. Мне жаль, что мы сегодня расстаемся, но очень приятно, что вы поедете в европейскую страну на реабилитацию. Я хочу, чтобы за максимально короткие сроки вы вернулись здоровыми, счастливыми людьми, чтобы вы вернулись. Людьми, которые нужны обществу, которые нужны стране. Слава Украине! Героям слава! Все прошло нормально, врачи отлично сделали операцию. Беспроблемно. Теперь всегда 10 дней прошло, уже хорошо себя чувствую. Вы сколько здесь вещи работали? Сколько времени? 13 день сегодня. 31 числа была сделана операция. Все а вы боялись как его обратить? Не про один. Не про один. Сколько вы там находились? Вы им или вы Где? Вы на, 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 Востоке. Да, у С июля месяца. Спасибо. С июня. 12 июня. июня у меня поехал. Кто, -то. Кто -то отдает свою жизнь за независимость и свободу Украины. Они согласились вас принять, и они нам твердо обещали, что они вас поставят на ноги и сделают как новенькие. Поэтому я думаю, что ваша вера и их умение сделает чудеса. И через какое-то время мы вас будем встречать в аэропорту уже с цветами как тех как победители, как настоящих победителей. И вы знаете, самое приятное, что неравнодушными к этому остались не только наши Днепропетровцы, а и в принципе все жители нашей области. И когда мы рассказали о том, что вы отправляетесь на лечение, к нам поступило очень много звонков, и, как ни странно писем и писем от детей. Они захотели вам отдать частичку своей души. И написали каждому из вас письмо. Они не знали, они вас не знают ни по именам, они с вами до этого не были знакомы. Но они попросили, когда вы будете уезжать, чтобы на каждому из вас вручили письмо и оберег. Причем это все они осветили в церкви. Они сказали, что мы специально пошли, мы все это сделали. В каждый оберег они вложили еще свои пожелания. И очень попросили, чтобы сегодня мы вам это все вручили. Я с удовольствием сначала вам вручаю письма. Когда будете лететь, вы это почитаете. Возьмите. Ведь они сделали как солдатское письмо. В этом письме только самые лучшие пожелания. И эти берите. Все то, что вы видите, они сделали своими руками. Это и Кривой Рог, не Днепропетров, не и Днепропетровск, и Павлоград. То есть отовсюду. Мы сегодня были на Третий э, они все привезли. Это сегодня с собой на, это, на этот фестиваль, на эту ярмарку. И сегодня попросили, опять же, все это вам вручить. добры. это вам. Возьмите это все с собой. Это будет частичка души наших детей, которые думают о вас и хотят, чтобы вы приехали. Воїна Солохи Павла Вікторовича з Волині. Я щиро вдячна лікарам усім, хто його поставив на ноги. І він дуже був добрий, мене синок. Він спасав дітей, яких міг. Він шофером сам був, їхав на машині. Хто де міг, той цеплявся до нього, але їх обстріляли. І він був непритомний. Коли вже опритомнів, бачить, нікого нема біля його. І... Переді біля бака горіла машина, він зіскочив із машини, і тут же та машина зірвалася. Ну Йому Бог допоміг. Ну я знаю, що ще вам сказати. Я щиро дякую усім, усім. і хто допомагає лікарам, і що його поставили на ноги, і волонтерам, і міській раді. Ну, всім, всім щиро дякую і цим, що приїхали литовцям. За те, що вони взяли мого сина на лікування. Ну, я надіюся і вірю в те, що він приїде звідти живий і здоровий мені. Ну, щиро вам дякую всім. Скажіть, будь ласка, яке поранення було у вашого сина і скільки він тут знаходився? 에, поранення в голову. Його ще зараз є вісім осколків. Одного осколка вибрали в його, в легенях є, в стегнові є. І на, Ой, і на плечок його осколки. Ну, Гематома голови, гематома легень його. Він тиждень в реанімації, лежав в полі травми, ну, а тиждень вже в хірургії був. Ну, тяжка, тяжка, тяжка його форма поранення. Ну, але забрали, забрали його на лікування. Ви Дуже переживаєте? – Ну так, переживаю. Зараз вилітає 14, 14 наших ранених. Это, это из разных подразделений. Это и добровольческие, и милицейские батальоны, и военные, э, военные части. Э, то есть это те, которые э, уже получили э, медицинское согласие на то, чтобы их приняла Литва. Э, на следующей неделе у нас по графику должно 16 человек улететь в Эстонию. Мы ну, невообразимо благодарны нашим европейским партнерам, потому что э, сейчас это прислали самолет. Это литовский самолет военный. Процессом отправки раненых за него сейчас контролирует литовский военный атташе. Мы чувствуем очень близкую поддержку. Вы знаете, медик военный медик Литвы сегодня сказал, мы за вас очень переживаем, потому что вы в том числе воюете и за нас. Мы чувствуем огромную поддержку, мы очень благодарны тому, что наши партнеры по Европейскому Союзу отзываются. Ну и я вам должен сказать, что за всем этим стоит огромная работа наших волонтеров, наших медиков, наших департаментов, потому что все, все ребята сейчас прошли процедуры оформления. Каждый окружен заботой. Вы видели, что бойцы батальона Днепр приехали для того, чтобы проводить, проводить своих ну, сослуживцев. Есть те, которые вместе вышли из Котлавы Лавайски, поэтому есть родители. Ну, это, это большое дело, большое дело, поэтому ну, просто нужно всем сказать спасибо, кто принимает в этом участие. Это, это, это результат того, что наш международный отдел, и, кстати, лично губернатор обращался, у нас уже идут все больше и больше таких предложений. Мы на следующей неделе отправим, и у нас еще есть подтверждение на будущее. То есть я думаю, что мы много людей сможем восстановить, и мы ждем их, конечно, здоровыми, мы ждем, что, что все будет в порядке, что ребята поправятся и вернутся к нам. Спасибо большое. Вы знаете, я хочу сказать только одно, что эти ребята отдавали свою жизнь за Украину. И сегодня мы с вами перед ними в долгу. И поэтому наша обязанность, просто именно обязанность, сделать все, чтобы этих ребят поставить на ноги. И то, что мы делаем, это мы им отдаем свой долг. Потому что если не мы, то кто за них позаботится? И вы видели, что нам готов сегодня помогать весь мир. И поэтому мы пользуемся, конечно, этой возможностью и делаем все, чтобы этих ребят поставить на ноги. По договоренности с литовской стороной полностью все, что необходимо сделать для наших ребят, опираться операция, реабилитация. Если необходимо, даже через лицевая пластика, все это будет полностью оказано им. Они будут находиться в Литве столько, сколько это необходимо. Спасибо. Спасибо.